Да, только мы до нее не доехали. Да, мы на нее поехали, только мы до нее Мы не едем доехали, вот туда. где-то на полпути влево нашли кайфовую гору, и сейчас ее будем долбить траверсами. Фух, ну что, мы пытаемся ехать траверсу. Вон она, София. Вот по Сереже, я думаю, видно уклон. Уклон просто лютючий. Мага, красавчик, езжай на ногах. Вот тут такой молодец. Да у него тормозов, Серега. Без проблем останавливайся. Это у тебя. Смотри, что творят эти. Можно вот так делать. Бля, давай не выебываться, мне кажется, мы... Бля! Нормально, нормально. Че, вниз? Да. Что, Сань, делать? Уебывать отсюда. На ногах или на мотике? Ключ зажигания выключаем. Да. За нами едут?
Ищем спуск. Мы так понимаем, что это лошаки набили тропу. Это рябина, наверное. Короче, что, мы нашли себе конкурсы, продолжаются. Санек, есть что сказать? Саня, ты в порядке? Ты в порядке? Ты в порядке, Саня? Мы спускаемся. Ну как спускаемся? Вот так. Не, я по старинке. Мне не стыдно спуститься с него и просто его прокатить. Вы там видите дорогу? Говорили же, что она где-то низко, близко. Все, подрамник злой. Опять займ меня заводит, блядь. Санечек, я как старая больная обезьяна хочу тебе сказать, что никогда не стыдно просто слезть с него и вот так аккуратненько, так вот потихонечку, прям вот так вот. Да, блядь, хочу за зая повторять, блядь. Ну, не всегда. За зая, чтобы повторять, надо быть на опыте. Постоянно за зая еду, как ебануться, блядь. Саня, что-то вперед мотоцикла ушел. Растянул, блядь. А то есть никогда. Я тоже нахожусь не с той стороны мотоцикла, мне вообще неудобно здесь. Ты стой, правильно ты находишься. Нет, мне надо с левой быть. Вы меня тут не обременяйте. Бля, нихуя себе он этот маслом воняет. Тут видите, У кого-то что-то еще. матерем, да, пахнет? Или уже выкипа. У меня прям вонище стоит. Бля, что там происходит? Ой, дураки, посмотрите на нас, как мы спускаемся. Вот, ну, видно, нет? Должно быть видно. О, кто-то уже газует по асфальту, по-моему, Женька. Я это знаю. Не на аттракционах, блядь. Мы еще в лесу. По салону гуляем? Нет, тут сука, интересно, что ж ты говоришь? Сань, скажи, что Женька пусть на дороге где-то ждет, мы спускаемся с леса. Жека, ну жди на дороге, сейчас мы спустимся. Наверное, блядь. Это не точно. А! Рамазан! Ю! Ты не шаришь в этой теме.
Песня такая есть. А песня с Рамазаном, извините. А, вот еще воняет. А, там не переехать? Вот, бля. Санек, мне надо перейти на ту сторону. Ну, упрись мне в колесо. Ну, Вот это, там. это не точно. Ну, я бы подержал его. Блядь, и мне тоже. С той стороны как-то. Один секундомерчик. Ну, а то б сейчас по горам, тут по дорогам бы ездили бы, как дураки. Саня, кидай его нахрен. Ломай ему. Да, что это за хуйня тут растет? Давай, нам на шашлыки надо. Крабики. Крабик Себастьян отдыхает. Все, стоп, тут на ногах, да? Ура! Я тоже всем скажу, что я на ногах спускалась. Опа! Опа, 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 опа! Опа, опа! Опа, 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 опа! Смотрите, он грибы везде, блядь. Вы вообще за грибами приехали или что? Я слышу по звукам какой-то пиздец, да? Сань, что там происходит вообще? Я пока не пойму. Мы тоже почти. Жаль, мы не видим дорогу. 3 локтя! Поднялись, нам туда вон надо. Нахера мы сюда поднялись?